Песня Игоря Саруханова «Скрипка леса». А понад водою туман расстилается, стынет авто. Снова в дальний путь с утра собирается цирк Шапито. Робко по полям от взглядов хоронится, ломится в дверь наша непрекаянная любовь. Ранена зверь, скрипка леса, лужи и грязь дорог. Сотни тысяч лет нам мыкать поровну, мне и тебе. Все, что не скрывали злые вороны в нашей судьбе. Сотни тысяч лет нам ждать возничего и с окриком слазь, сердцем богача, сумму и нищего плюхнуться в грязь. Скрипка леса, лужи и грязь дорог. Вымешать до дна, и пусть преследуют горе и мрак. Только жизнь одна, и помнить следует рядом овраг. А понад водою туман расстилается, стынет авто. Снова в дальний путь с утра собирается цирк Шапито. Скрипка леса, лужи и грязь дорог. Скрипка леса, лужи и грязь дорог. Разные голоса раздаются на просторах. И приходится переводить с русского на русский песню «Скрипка леса». Стих такой. Александр Айзенштадт. «Я живу в нищете, как живут скоморохи и боги. Я посмешищем стал и недобрую притчей для всех. И кружусь колесом по моей бесконечной дороге. И лишь стужа скрипит в спотыкающемся колесе. Через пустоши дней, по каким-то неведомым вехам, по проезжей прямой, по какой-то забытой косой. Было время, когда называл я себя человеком. Это время прошло, и теперь я зовусь колесом. Сколько комьев тоски, сколько грязи налипло на обод. Поворот колеса, словно сердце тяжелый удар. Словно вехи судьбы, эти пустоши, рвы и сугробы. Эти вехи и рвы провожают меня в никуда. Все, что было судьбою, уходит в следы от убоя. Все, что было судьбою, скрипучим скрипит колесом. Через вехи и рвы, из беды, на рожон за бедою. Все уходит, как сон, и опять наплывает, как сон. На исходе пути поджидает пути мои пропасть. Поворот колеса, и уже невесомая смерть. Разлетается в щепы моя бесконечная повесть. Завершается срок, завершает свой путь круговерть. Вот стихотворение созвучное. Песня – это, в принципе, ну, скажем так, выжимка из этого стихотворения. Оно созвучно, здесь общие слова есть и общий смысл. Оставлю в комментариях ссылку на интервью с Игорем Сарухановым по поводу и этой песни и так далее. Значит, посмотрите еще раз клип, где он стоит на фоне молитвы Господней. «Отче наш»,
которую сам Христос оставил ученикам. То есть фактически от Бога человека, от Бога, нам дана молитва. Если правильно подходить к песням, то можно услышать, оттолкнувшись от этой песни. Посмотреть, кто написал текст к этой песне, что-то узнать о этом человеке, находить среди, что я говорю, Александр Айзенштадт, это Вениамин Айзенштадт, его настоящее имя. Вот. Вениамин Блаженный, такой человек. Ну вот, в частности, вот в 1995 году я в руках книгу держу. Пардон, я ошибся. Так вот, находить какие-то созвучия и уходить от получения удовольствия. И если завершать, скажем так, любое слышание песни в какие-то понятные и конечные точки, то так или иначе подходишь к каким-то простым, понятным вещам. Спасибо за внимание.